Психологично готует, ну, вот это можно учить и спросить. Как их <свят> виннолаштовый <вы> людей, <свят> что он для этого <свят> делает. Как <свят> настраивайся, не настраивайся, не настроишься, типа. Не, в принципе, я думаю, что за счет коллектива. Самое хорошо. главное, это держать тупо инициативу. Когда... Это, это люди, которые тебя окружают. Ты просто ну, понимаешь, с кем ты идешь, уверен в этих людях на 100% и ну, нет сомнения. Если есть, есть враг ты понимаешь, что он на твоей территории и ты должен его выбить. Это твоя миссия, это твоя задача. Ты уже пришел и ты не будешь петлять и ты не будешь ой, Мне страшно. Ты туда идешь и ты делаешь. Ну я просто смотрю на весь наш там коллектив, который воевал там часть Кракена и я просто на них все смотрю и думаю, ну это ну я себя так не думаю, но на них смотрю думаю, это тигры и там представляю там по вот этим всем какие-то показывают тех бомжей с России и я думаю, ну что этих мальчиков, что мы там двадцатка своих не раздели там если тихо зайдем и так каждый раз я себя мотивировал что мы сейчас зайдем что мы лучше что мы тренируемся что мы подготавливаемся и мы за счет этой уверенности мы залетали даже когда ну когда там кто-то стопорился не мог понять как что действовать там кто-то брал инициативу заходил в дома которые по идее должны были другие группы но это все импровизация и наработка вот и все поэтому надо тренироваться заниматься худеть потому что сколько я там не вот